Ребят, всем привет! Третья часть по переделке камина. Поехали смотреть. В общем, ребят, вот так вот у нас все получилось. Значит, сейчас я вам покажу вначале, что я сделал, а потом я, значит, его включу и покажу его в работе. Вот. Ну что ж, поехали. Здесь у нас получается, фальш камнями, фальш углями скрылся весь механизм. Значит, что же я использовал? Использовал я вот такой вот контейнер. Это я вот ложу специально вот такие уголки, направления, получается пара. Делаю, регулирую. Вот так вот здесь у меня вырезано отверстие, все мы видим, да? Чтобы пар выходил. Там у меня расположился кулер. Значит, вот, расположился кулер. Сейчас я вам покажу, где расположился парогенератор. Парогенератор у нас стоит вон там вот. Видно вам, нет? Вот. Значит, все это дело вот так вот закрывается. Вот ложится сюда вот такая вот штучка. Вот. Значит, поехали дальше. По освещению. По освещению я использовал светодиоды. Вот тут провод оставил, чтобы дополнительно, получается, можно было еще вот на эту сторону сделать. Ой, ну не знаю, посмотрю, как. Если меня будет все устраивать так вот, то оставлю так. А в дальнейшем, в принципе, можно света добавить. Света, конечно, чуть-чуть не хватает, освещения. Вот. Здесь сделал вот такие вот бордюрчики. Больно заморачиваться не стал. Значит, здесь все равно ничего не видно. Поставил сюда вот отражатель такой, приклеил. Значит, что еще? Под контейнер я поставил еще один контейнер, получается, и рядом положил крышечку от этого контейнера. Это для того, чтобы брызги, получается, от кулера идут брызги, и получается там влажность на полу, капли, чтобы они там не скапливались. Вот я туда это все и примострячил. Вот. Ну давайте это все сейчас закроем, пойдем с вами дальше. Вот так вот это все спокойно закрывается, без проблем. Вот, давайте идем дальше. Дальше же, значит, я использовал решетку от советского камина, который я показывал. Кстати, ребят, вы заметили, угол чистый, все, нету никаких деталей, ничего нету, все чисто. В общем, ну давайте перейдем к камину. Использовал я, значит, еще раз повторюсь, решетку от советского камина. Кстати, вот это тоже задний фон от советского камина. Вот. Также от советского камина у меня идет вот этот вот бордюрчик. Тоже я его сюда примострячил. Вот. Ну, видите, все нормально, все подошло. Вот. Я извиняюсь, у меня не хватило краски. То есть вот это все будет закрашиваться таким же коричневым цветом. У меня не хватило просто краски. Просто поторопился, хотел быстрее вам показать, быстрее заснять и выложить. И так уже затянул с видео. Значит, ну тут вот получается вот этой части все. Давайте спустимся пониже. Значит, смотрите. Здесь у нас расположился блок управления, про который я вам говорил, что, получается, он у меня стоял вот тут вот, получается, внутри. Я его вывел сейчас наружу, так удобней управлять. Воткнул флешку, если что, там, закачал новые звуки камина. Вот так же воткнул, но спереди он очень удобно. Вот. Тут же расположился регулятор громкости. Вот. И, ребят, на противоположной стороне расположился регулятор мощности подачи, получается, пара. То есть не самого пара, а
получается вращение кулера. Но когда кулер вращается, пар, естественно, рассеивается. То есть я кулер прибавляю, пар, получается, рассеивается больше, убавляю меньше. Вот. Значит, как-то так. То есть это у нас регулятор для кулера, это у нас регулятор громкости, это у нас основной блок по звуку, получается. Ну что, ребят, вот такая вот система получилась. А теперь мне вчера, получается, соседка принесла вот такую вот лампу. Вот, не удивляйтесь, здесь сверху у меня пластинка, я вырезал, получается, пластинку. Как получается, когда собирал камин, я слушал, кстати, Битлов. Вот. И мне попалась вот такая вот заезженная пластинка. Вот. Уже, получается, светильник мне соседка отдала. И я подумал, почему бы не попробовать и сделать, получается, такую вот площадку. Тем более у светильника, видите, ножки вот такие вот идут. Само основание у нее обломано, да. Вот. Я подумал, почему бы нет. Вот, значит, я разобрал эту лампу, значит, убрал оттуда цоколь Е27, поставил маленький цоколь, значит, внутрь вот этой колбы, значит, я поставил блок питания на 12 вольт и поставил светодиодный модуль. В общем, ребят, я сейчас включаю камин, все это включится, сейчас все это вам заснимем, все покажем. Ну что, готовы? Поехали! Ну вот, ребят, значит, вот такой получился камин. Камера всего эффекта, конечно, не передаст. Всего эффекта камера не передаст. Вот, как я говорил, ручка громкости у нас. По звуку. Также я сейчас на вот эту сторону пересяду. Значит, чтобы вам не закрывать. Значит, ручка регулировки пара. Видите, пошел побольше. Вот. Тут пошел. Вот я убавляю. Идет меньше. Получается. Вот так вот все это, ребят, работает. Вот так вот это все смотрится. Но я еще раз повторюсь, что камера это всего не передаст. Вот. Значит, дайте я убавлю. Слишком трещит. Значит, ребят, такая просьба, я уже говорил по поводу вот этих, по поводу вот этой лепнины. У меня такой совет, говорю, извиняюсь, такая просьба, пожалуйста, в комментариях напишите, оставлять лепнину или убирать эту лепнину, или ее как-то покрасить другим цветом. Потому что вот эту часть я полностью хочу оклеить кирпичиками. Значит, полностью хочу оклеить кирпичиками. Значит, что? Вот жду ваших предложений, ваших советов. Да, обратите внимание на вот эту лампу, которая горит. По ней тоже. Видите? Как я вам и говорил, я сделал, получается, синий низ, получается, поставил светодиод сюда. Это старая лампа,
годов 80-х, 90-х. Вот. Точный год не знаю, врать не буду, в общем. Вот. Ну, ладно, видно там. Сегодня нас снимает Татьяна, оператор. Значит, говорит, что на экране, говорит, там белый, говорит. Я говорю, ну это ничего страшного. Вот. Там вам видно, что горит синим цветом. Вот, значит, сюда поставил вот такую вот лампочку. Да? И, ребят, по вот этому светильнику тоже просьба, напишите, посоветуйте, что сделать с верхом. Я хотел покрасить просто эту пластинку, да, в какой-нибудь золотистый цвет и оставить эту площадку так. Но мама, получается, у меня советует, я ей вчера звонил по вайберу, по ватсапу, вот, ну неважно. Она мне говорит, надо, чтобы вот эти края, говорит, чуть-чуть загнулись, типа как делают, говорит, волнами, вот. Ну, в принципе, мысля такая хорошая, да, можно сделать. В общем, ребят, посоветуйте по поводу вот этой лампы тоже. Потому что здесь, видишь, видите, вернее, извиняюсь, я Татьяне хотел показать, чтобы она низ показала. Тут, видите, вот эти обломлены, и вот этого круга самого нету. Поэтому так просто оставлять было некрасиво, торчащими. Вот. Я поэтому принял такое решение пока положить вот эту заезженную пластинку, потому что я ее все равно уже слушать не буду, сажать иглу не буду. Значит, вот как-то вот так вот. Вот как-то вот так вот, ага, как-то вот так вот все получилось, значит. А сейчас снимем полностью камин, уже без моих комментариев, под музыку, смотрим наш камин. Ребят, кстати, скоро выйдет 4-я часть, заключительная часть по вот этому камину. Обязательно смотрите нас, подписывайтесь на наш канал, впереди будет много-много интересного. Так что всем всего самого хорошего, ребят. У нас все по-простому, но с душой.